Тогда, в 1808 году, мы понимали, что вскоре нас ждут великие испытания, и что принесет их человек, раздвинувший понятия о добре и зле, о гении и злодействе, о вере и безверии. Наполеона Буонапарте, человек с городка Аяччо, что на Корсике. Великий Гёте назвал его квинтэссенцией человечества, а Гейне – божеством с головы до пят. Байрон же – лучшим отпрыском земли. Пришло к нам из этой просвещенной Франции. А у нас здесь все по-испански. В руках у молодых людей раскрытая Библия, а за пазухой Вольтер и Руссо. Видишь, Петр, многие из нас внешне и внутренне очень изменились, что этот корсиканец растоптал все хорошее, что пришло к нам из просвещенной Франции. Мало того, он превратил своих солдат в садистов и дикарей. Это что? Это что, все мои художественные сны? Сны разума, которые рождают чудовищ? Нет. Я все это видел, Петр. Видел собственными глазами. Он же превратил своих солдат в садистов и дикарей, а нас опять сплотил вокруг престола и алтаря, сотворив из старого дурака сервантеского француза, а из деревянных певец Дон Кихота испанца.